Александр Сергеевич Пушкин. Я помню чудное мгновение. Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. В томлениях грусти безнадежной, в тревогах шумной суеты звучал недолго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы. Бурь порыв мятежный рассеял прежние мечты. И я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. В глуши, во мраке заточенье тянулись тихо дни мои. Без божества, без вдохновения, без слез, без жизни, без любви. Души настало пробужденье, и вот опять явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. И сердце бьется в упоенье, и для него воскресли вновь и божество, и вдохновение, и жизнь, и слезы, и любовь.